Наметь тут с коллегой Лором разговаривал, и разговор у нас был с ним про храп. У вас же у каждого мужик есть, и поди многие храпят. Ну, понятно, что там лишний вес на это влияет тоже. Но очень важный и интересный момент. Вот насколько нос и влагалище, да, вот они настолько одинаковые, и флора у них, даже нос сложнее. И вот представьте, что от одного искривления перегородки, а в детстве, ну, все мальчишки дрались, всякое бывало. Потом заросло и не видно, кривая она, не кривая, его не беспокоит. Вот если ваш мужик храпит, вот к лору его пошлите, потом спасибо скажете. Во-первых, он перегородочку поправит. Во-вторых, он полным носом будет дышать. Будет кислородом мозг свой снабжать. Поумнеет, будет более усидчивый в своих делах. В том числе и вечерком на тебе.